Сияли облака оттенка роз и чая. Спустилась мягко шаль с усталого плеча на влажный шелк травы, склонившись у ключа, всю нить моей мечты до боли истончая. Читала я одна, часов не замечая, а солнце пламенем последнего луча, огнисто яркий сноп рубинов расточа, спустилась заревом осенний день венчая. И пела нежные и тонкие слова мне снова каждая поблекшая страница в тумане вечера, воссоздавая лица тех, чьих венков уж нет, но чья любовь жива. И для меня одной звучали в старом парке сонеты строгие Рансара и Петрарки.